Большой деревянный дом, уютный двор с нехитрыми посадками. У встретил четвероногий друг, ветерана, пес Тобик. Сам же Евгений Александрович, надев китель с многочисленными медалями и орденами, деловито указал на беседку, самое уютное место на его участке. Мол, там побеседуем. Вглядываясь в бесконечно голубые, совсем не стариковские глаза ветерана, и не подозреваешь, какие страшные картины эти глаза видели. После окончания семилетки Евгений Чебан решил поступать в Бобруйский лесотехникум. Когда началась война, 15-летний Женя с отцом и младшим братом был у родственников в деревне Желвенец. Мать осталась в Бобруйске. Отец посылает меня в Бобруйск. Знаешь что, сынок, езжай и прикажи маме, пусть она все бросает и идет сюда. Может, разбомбит ее и тогда, и что подобное. И я на велосипеде прибрался вот как говорится, по той дороге на Глузг, Есть дорога одна мимо аэродрома, есть одна на Слузг. Я приехал сюда. Значит, по Бахарево, тогда это шоссейная. еще шли, остатки наших войск отступали. Машины загружены ранеными, на спущенных колесах дымит резина воняет, горит резиной. Жень уже прошел станцию Бобруйск, возле которой находился их дом, как на город налетели самолеты. Парень спрятался. Когда же добрался до дома, то никого там не застал. Прибегаю домой, достав не закрыт дом. Внутри дома хрюкает поросенок, закрыт на замке. В саду какая-то насыпана могила. Оказывается, это мама свои вещи закопала, чтобы не сгорели. Соседи, я говорю, где мама? Учера, когда объявили, что на Бобруйск нападают, летят 40 самолетов. И когда это объявили, и все тронулись. И все побежали, кто туда, кто сюда. Мать моя, хорошо, что она не побежала за реку, а побежала по железной дороге. В сторону своего леса. Что делать, отправился к родственникам. Однако их дома тоже не было и решил вернуться в деревню. По дороге возле него останавливались машины. Офицеры и солдаты спрашивали, далеко ли город, есть ли там немцы и цел ли мост. В деревне Женя уже ждала мама. Через неделю семья вернулась в Бобрусь. К тому времени город уже был захвачен немцами. Потянулись дни оккупации, чего только не увидел за это время подросток. Пришли к этому наверное, военнопленных. страшное дело. Колючее проволока за проволока как скот вот скот стоит и там грязь и так и пленные стоят полудетые полуразетые полуголые дерево какое-то липа или что ли съеденная липа все ободрали съели веточки только стоит ствол вот такое дело женщины кричат значит фамилии может знаете может видели и так дальше было значит бросают через забор то есть через проволоку хлебы куска хлеба немец для приличия постреливает постреливает э, с автомата значит страшно смотреть ну и самое страшнее я вот сейчас не верю, что я такие вещи видел открываются ворота. И из этих ворот пленные, впрягшись в, дву... в двуколку, вывозят в ров трупы пленных своих товарищей, которые умерли в эту ночь. Мягкие места на трупах были вырезаны и съедены. Над молодежью, оставшейся в оккупации, висела угроза быть угнанными в Германию. Такая угроза висела и над Евгением Чебаном. В первый раз родители откупили у немцев парня, а во второй раз не получилось. Уже в вагоне поезда, который следовал во вражескую страну, подросток решил бежать и спрыгнул на ходу. Убежал в лес и жил два года при партизанах. На фронт 17-летнего Евгения Чебана все же взяли. Определили в 194-ю стрелковую дивизию 470-го полка. Воевал Евгений Александрович под Варшавой. Участвовал во многих боях – Дважды получал ранения. Победу ветеран встретил в госпитале. Мы никогда не думали, что мы выживем. А тут живые и так далее. Ой, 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 ой. Так как у меня два ранения, меня в третью очередь бомбардировали. Мои сверстники еще служили пять лет, а я уже успел дома прийти. Техникум. Закончить. Уже в мирное время Евгений Чебан женился, у него две дочери, есть внучки. Супруга ветерана умерла, но часто в гости из Минска приезжают дети. Нужно сказать, что Евгений Чебан заслуженный учитель Беларуси, преподавал в автоколледже. Его ученики его очень любят, часто приходят, помогают старику. У ветерана есть своя мастерская, где он часто увлеченно работает, много чего мастерит. Приходит к Евгению Александровичу и социальный работник, хлопочет по хозяйству. Войну выиграли, вздыхает ветеран, болячки победить не можем, но не сдается есть еще много планов. В частности, хочет сесть писать мемуары, чтобы молодежь знала и помнила, как отвоевывалась победа. Уходим мы, и уходит история. Призываю всех ветеранов. Сколько нам еще осталось? Значит, рассказывайте, пишите мемуары, наговаривайте на магнитофон. Это все пригодится для матушки истории. Анастасия Хурсан, Иван Боровой, телекомпания Скиф.